первую очередь нужно понимать, что чтобы заработать деньги, не надо ставить их целью. Можно идти пресловутыми путями и говорить, что надо создать продукт, потом этот продукт продать, и таким образом деньги появятся. Но что если идти не от потребности и создавать новую вереницу страданий, пытаясь заработать деньги, либо можно жить в состоянии изобилия, даже когда ничего нет. И вот тогда, когда ваше внутреннее состояние поменяется, вы заметите, что реально сам